Покой Сивычей в Южно-Камчатском заказнике нарушил недобросовестный пилот. Кадры, по которым понятно, что над лежбищем пролетел вертолет, появились в соцсетях. Управляющий винтокрылой машиной открыто пренебрег запретами, набрав высоту ниже допустимой. Это напугало краснокнижных животных, они начали массово спускаться в воду. Сивычам мог быть причинен серьезный вред. Инцидент произошел 3 марта. Очевидцев и всех, кто что-либо знает о происшествии, просят написать на электронную почту, указанную на экране. Добавим, сивуч или северный морской лев – крупнейший представитель семейства ушастых тюленей. Животные находятся в списке вымирающих видов и занесены в Красную книгу.